Бесплатных родов требовали сегодня активисты в столице. Они подсчитали, украинцы ежегодно приносят в больницы более трех миллиардов гривен. И все это якобы благотворительные взносы или так называемая признательность медперсоналу. Чем же отличается добровольная денежная помощь от узаконенной коррупции? Напомнили сегодня врачам участники флешмоба. Репортаж Тайма Кавий. Ось це у нас є відповідна подружня особа, яка пришла на прием до лікаря. Доброго дня. Доброго. Халат настоящий, а доктор нет. Под окнами роддома активисты разыгрывают мини-спектакль. 3585 гривен. По Наглядная демонстрация, как деньги пациентов оказываются в карманах медиков, пожертвования, хоть и называют добровольными, но выбора у будущих родителей фактически нет. Одна из участниц сегодняшней постановки Иванна полтора года назад родила дочь в этом учреждении. К медикам вполне определенные претензии. У вас ведь санитарок, дома и на выбор. Працюють, всі просять на могарич. Я була після наркозу, стояла наді мною санітарки і казали, нам на мого, на могарич. Я хочу вибачитись, тому що я все-таки очолюю цей половий будинок і так далі. Дивлюсь вам очі і кажу, а якщо є факт, вимага 102. Главврач роддома Юрій Кувіта оправдывается. ручатися за всіх підчинених не може. Їх почти полтысячи. але обещает впредь бути внимательнее. А благотворительні взносы були і будуть. Без благодійних вменасів ми не обійдемося. Ви не зможете працювати. Не, не, ми не зможемо, а взагалі система. На харчування 51 копійка в день, на медикаменти 10. 87 угу. на одну хворого в день. Сошлись на том, что по требованию пациента медучреждение будет отчитываться, на что потрачены деньги. А обо всех подозрительных случаях обязательно будут сообщать правоохранителям. Так, Юрий Васильевич. С удовольствием подписываю всю декларацию. В чем разница между благотворительным взносом и откровенным вымогательством? Растолковали в памятке, которую главврач обещал повесить на дверях всех кабинетов роддома. Таймаковиев Василий Рябакляч, События, канал Украина.